Друзья, рада вас приветствовать на моем канале. С вами Ольга Быстрова. Предлагаю прогноз на 14 февраля, День всех влюбленных. Посмотрим на колоде Таро основные события, которые будут происходить в этот день. И на колодах Ленорман посмотрим по знакам зодиака. Для девочек отдельно, для мальчиков отдельно, что будет происходить. Раскладывать буду в два подхода по 6 месяцев, по 6 знаков, чтобы вот все было у нас, чтобы все поместилось, чтобы все было на местах, на своих. Итак, сначала из колоды Таро достанем основные события, карты, которые покажут основные события этого дня. Первая карта будет мальчики, вторая карта девочки. Так, пусть так. Немножечко подвинем. Теперь возьмем колоду Ленорман. Это карта для девочек, а это для мальчиков колода. Сначала мальчики. Овен 14 февраля, Телец, Близнецы, Раки, Львы и Девы. Так, откладываем в сторону. Девочки. Девочки 14 февраля. Девочки Овны, девочки Тельцы, девочки Близнецы, Раки, Львы и Девы. Тоже в сторону пока что убираем колоду. И начинаем с карт Таро, которые нам подскажут основные события. Нижняя карта мальчики, верхняя карта девочки. Итак, для мужского пола этот праздник будет действительно исполнением всех желаний. Все, что бы вы ни загадали, все, что бы вы ни захотели, будет материализовываться. Это карта действительно изобилия, праздника, подарков. Карта, когда как-то предпочтение отдается все-таки женщине, когда мы стараемся больше сделать ей приятного. Когда мы стараемся забыть о себе, о своих каких-то желаниях даже, а больше осуществлять ее желания. Карта такой гармонии, карта уюта, красоты. В общем, для мальчиков день будет просто великолепный. Тем более карта старшего аркана говорит о том, что вы будете очень как бы сильно влиять на ситуацию. От вас зависит, насколько ваши девушки будут к вам относиться серьезно. То есть они требуют, конечно же, от вас максимального внимания. И эта карта говорит о том, что у вас получится. Здесь рог изобилия, да, то есть чем больше вы будете уделять внимания, чем больше будете дарить подарков, любви и так далее, тем лучше будет ваше настроение, тем лучше будут как бы ваши, ну, скажем так, дела, да. Теперь девочки. Девочкам дары предлагают, да. Карта четверка кубков в самом лучшем ее значении говорит о том, что мы принимаем от своих близких, любимых и даже от тех, кого мы не знаем, может быть, это новые какие-то встречи, принимаем подарки, принимаем поздравления. Здесь действительно выражение чувств, это кубки, это теплые слова, это разговоры по душам, это признание в любви, это предложение, да, допустим, по этой карте можно даже познакомиться с человеком, который давно к вам неровно дышит, да, и вот он в этот день может открыться и преподнести вам подарок. То есть вы узнаете, кто тот человек, на которого вы раньше не обращали внимания, но который вам уделял это внимание, да, на вас обращал внимание, и какие-то чувства у него уже даже есть. Вот карта говорит о том, что от вас зависит отвечать на это предложение знакомства, да, или нет. Замечательная карта, когда мы можем расслабиться, когда мы можем наслаждаться жизнью, когда у нас прекрасное настроение, когда есть поддержка
И мы чувствуем себя защищенными, мы чувствуем себя удовлетворенными, мы чувствуем себя на вершине жизни. То есть день действительно будет очень хороший энергетически. Давайте посмотрим теперь, что ждет овнов. Нижняя карта – мальчики, верхняя – девочки. Выпадает для овнов в этот день собака. Карта говорит о том, что будет действительно все складываться благополучно. Отношения с людьми, с теми людьми, которым вы проявляете интерес, будут самыми лучшими. Будет действительно преданность, будут разговоры по душам, могут быть совместные какие-то прогулки, праздники, мероприятия, будет возможность показать слабому полу, как вы можете их защищать, какие вы им преданные, да, и, в общем, показать себя в самом лучшем виде. Кроме того, если, допустим, у вас были какие-то сложные отношения, даже, может быть, закончились отношения на какой-то период, есть возможность их наладить сегодня. То есть самое главное для вас проявить себя с лучшей стороны, показать свою преданность, показать, что вы помните самые лучшие моменты ваши. И тогда действительно есть возможность, чтобы ваша девушка вас простила. А также вот эта карта людей, которые понимают друг друга с полуслова, да, на уровне души общаются. Для девочек, овнов, этот день действительно трансформационный. Если вы были, допустим, без партнера, есть возможность, наконец, в этот день начать отношения. Если у вас были отношения, но, допустим, вы в ссоре были, или, может быть, как-то не могли договориться, не ладилось, опять вот полностью меняются ваши отношения. Если же вы в паре находились, может быть возрождение чувств, может быть какое-то обстоятельство неожиданное, может быть это будет, ваш партнер откроется как-то с новой стороны, что вы совершенно поменяете к нему отношения, да, какое-то впечатление он создаст человека надежного, человека, который действительно вам готов, ну, для вас готов многое сделать, и вы переоцените это отношение. То есть действительно для овнов девочек будут очень неожиданные события происходить в этот день. Это вплоть до того, что, может быть, подарок, который вам преподнесут, настолько вас удивит, вы просто совершенно этого не ожидали. Давайте теперь посмотрим тельцов. Тельцы мальчики и девочки. Для тельцов мальчиков выпадает карта букет. И естественно, что эта карта говорит о том, что все подарки будут благосклонно приняты, что будет масса удовольствия, масса хороших, добрых впечатлений. Карта также говорит о том, что особенно вот в этот день нужно постараться произвести впечатление. Нужно быть там веселым, радостным, заряжать оптимизмом, говорить своей любимой девушке, что она красивая, что она самая лучшая и так далее. Да? То есть комплименты, подарки, цветы, это все сделает свое дело. Даже если у вас были какие-то сложности, проблемы, все обязательно наладится. Да? То есть этот день, он может таким поворотным стать. Вообще карта букет говорит о том, что могут быть и какие-то походы, допустим, в театр или вот какие-то места, где вот можно красивое посмотреть, картинная галерея, либо просто какие-то прогулки, кафе, когда можно посидеть за бутылкой вина, за чашкой чая, кофе и так далее, да, и вести такие замечательные разговоры. Опять же, весь акцент должен быть на девушку, на женщину, да, чтобы был правильный эффект, чтобы все как бы прошло на самом высшем уровне, чтобы день вас радовал, да, нужно как можно больше внимания уделять женской половине. Теперь для тех девушек, которые у нас относятся к знаку зодиака Телец, выпадает карта женщина. И здесь, конечно же, на вас будет все внимание. Вы действительно будете
чувствовать себя королевой. Особенно в конце дня, когда вот уже как бы все события будут позади, вы будете просто счастливы, будете благодарить жизнь, благодарить этот день за то, что он вам подарил столько впечатлений, что он прямо возвысил этот день вас в собственных глазах. Да? То есть вы действительно получите здесь то, что ожидали, даже сверху того. Карта говорит о том, что не нужно бояться как-то себя возвышать, не нужно бояться быть требовательной, не нужно бояться говорить о том, что вам нравится, не нравится. То есть нужно прямо обратить на себя внимание, привлечь к себе вот внимание мужчины, который рядом, да. То есть здесь это действительно на руку вам будет, то есть только самым лучшим образом это реализуется. Давайте посмотрим, что ждет близнецов. Нижняя карта мальчики. Выпадает карта дороги. Возможно, кто-то из близнецов в этот день действительно будет возвращаться домой, либо, может быть, кто-то будет уезжать и придется ну, как бы общаться со своей девушкой, может быть, с помощью там смс-ок, писем, звонков и так далее. Может быть, вы вместе отправитесь в какое-то путешествие в этот день, может быть, у вас какая-то путевка уже есть, либо вы просто отправитесь на природу. В общем, какая-то перемена здесь впечатлений будет обязательно. Кроме того, может быть, для вас будет встреча, которая перевернет всю вашу жизнь, поменяет вашу судьбу. То есть вот эта карта дороги, это значит, что ваш путь жизненный может совершенно другое направление принять. Тем более вот здесь вот мы видим на карте, да, что у нас дорога идет сначала в одну сторону, а потом мы видим, что она совершенно в другую пошла. Вот это как раз вот знак того, что этот день может для вас стать поворотным, изменить всю вашу судьбу. Кроме того, если вы не в поездке, если вы дома, вы можете, допустим, просто сделать своей девушке подарок, прогулку. Да, то есть очень часто бывает, у нас нет времени для того, чтобы просто погулять, поговорить, посмотреть друг другу в глаза, да, без телефонов, без гаджетов и так далее. Можно просто уделить все свое внимание, все свое время именно девушке, да, она будет очень рада, будет счастлива. Теперь девочки, близнецы. Здесь выпадает карта собака, тоже из другой только колоды. И эта карта говорит о том, что те люди, те мужчины, которые находятся с вами рядом, которых вы воспринимаете, возможно, лишь как друзей, они на самом деле либо питают к вам настоящие чувства, либо с ними возможны в дальнейшем отношения. И вот этот день, может быть, положит как раз начало вот какому-то роману вашему. Да? Здесь у нас карта десятка. Десятки – это всегда карта судьбы. Тем более у нас трифовая, она всегда вот ассоциируется с судьбой. То есть, по сути, вот эта карта, она говорит о том, что две судьбы сошлись. И если, допустим, у вас есть в окружении такие люди, которые вам всего лишь друзья, вот пришло время переводить ваши отношения в романтические. Это действительно для вас будет очень хорошо, то есть счастливые будут отношения. Здесь на карте вот изображен такой туман вокруг этих фигур. То есть как только вы поймете, что этот человек действительно ваш, предназначен вам судьбой, весь этот туман рассеется, и вы поймете действительно, что правильный выбор сделали. Очень хорошая здесь возможность. То есть вот здесь девушка положила руку на голову собаки, да, то есть это такие отношения тепла, заботы, отношения, когда мы дорожим тем, кто рядом. То есть не просто здесь романтика, не просто здесь какие-то мимолетные чувства, да, а тут еще и такие серьезные отношения, вот, которые уже как бы доказали себя, подтвердили себя. Давайте теперь посмотрим, что ждет раков. Для раков мальчиков выпадает карта книга, и она говорит о том, что какая-то тайна откроется для вас. Например, вы узнаете, что какая-то девушка
там, в вас влюблена, допустим, да, потому что она вот сделает какой-то вам подарок, обратит на себя внимание в этот день. Либо, если у вас уже есть отношения, вы узнаете свою девушку с новой стороны, да, либо получите такой подарок, который вас удивит, совершенно неожиданный. И для вас это будет действительно что-то важное, что может поменять вашу жизнь. Также карта говорит о том, что замечательное время для того, чтобы пообщаться, поговорить, узнать друг друга именно лучше, узнать глубоко, не просто так, как вот мы обычно общаемся на бегу, да, а мы можем действительно как бы посидеть, поговорить о том, что для нас важно, то, что для нас главное в жизни. И таким образом для нас открывается душа другого человека, и мы действительно переводим отношения на такой более глубокий, более серьезный уровень. Для девочек раков выпадает карта Крест, и эта карта говорит о том, что есть возможность встретить человека, который предназначен по судьбе в этот день. Карта говорит о том, что действительно вот сошлись все события, да, время наступило, время пришло, и сама жизнь вам его может послать. Эта карта шестерка. Шестерка – это всегда влияние других людей. То есть, может быть, кто-то вам как посоветует, или, может быть, кто-то вам к вам пришлет этого человека, да, либо как-то посодействует в том, чтобы вы встретились. Но в любом случае вот эта карта в сочетании, тем более с книгой, говорит о том, что встреча может быть важная и может иметь влияние на вашу судьбу. Ну и сам крест – это тоже судьба. Это тот человек, который действительно ваша половинка, да, ваше дополнение. Замечательная возможность. Либо это возможность поставить на каких-то отношениях крест. Те отношения, которые себя изжили, вы каким-то образом в этот день почувствуете, что вот их нужно закончить, завершить. А другие могут начаться. Даже вот в один день эти два события могут произойти. Посмотрим, что происходит у львов. У мальчиков у нас выпадает карта рыбы. Карта говорит о том, что вы будете чувствовать себя великолепно. Вы будете чувствовать, что вас принимают, вас понимают. Эта карта также такого глубокого понимания друг друга. Это карта, кстати, знакомства, встречи. Если, допустим, у вас еще нет девушки, вот замечательный день для того, чтобы вы проявили какой-то знак внимания, и благодаря этому завязались ваши новые отношения, которые, кстати, могут очень быть долгими, продолжительными, да, и здесь партнеры действительно глубоко друг друга понимают. Замечательные вообще возможности. Для тех, кто уже в паре, это день, который просто вас еще больше сблизит. Здесь вы можете как-то приятно отдохнуть, расслабиться и как бы подарить друг другу много приятных минут. Для девочек этот день тоже какое-то решающее имеет воздействие. Здесь выпадает карта «Дом». Эта карта говорит о том, что именно в вашем доме, либо в каком-то другом доме могут происходить события очень важные, которые будут влиять на вас, менять вашу судьбу. Карта говорит о том, что можете наконец сделать выбор. Допустим, у вас, может быть, были сомнения по поводу какого-то человека, стоит ли вам с ним продолжать отношения или нет, или как он ко мне относится, серьезно или несерьезно, да, и вот как раз вот сегодня есть возможность этот выбор сделать, то есть понять, как человек действительно к вам относится, и уже начать выстраивать отношения. Кроме того, вот для львов этот день может действительно заложить основы каких-то вот отношений серьезных надолго, возможно, даже для построения там семьи, брака, для появления детей и так далее. То есть здесь вот действительно карта очень серьезная. Если же это львы, которые находятся в паре,
то здесь, скорее всего, все события этого дня будут происходить дома, либо к вам в гости придут, либо вы кому-то в гости отправитесь. Но в любом случае вы будете в уюте, в комфорте, в теплой дружеской компании. Очень хороший день, когда мы чувствуем себя как-то защищенно, очень приятно, расслабленно и так далее. Давайте посмотрим, что ждет Дев. Выпадает карта Гора. И эта карта говорит о том, что у дев мальчиков в этот день могут быть какие-то препятствия. Допустим, вы хотели там познакомиться, допустим, с какой-то девушкой. Может быть, это сделать довольно-таки трудно. Но гора говорит всегда, что можно подниматься в гору, да, можно обходить гору. То есть вы в любом случае можете осуществить свои желания, только нужно правильный подход найти к девушке. Вообще гора – это символ чего-то высокого, чего-то, ну, как бы самого лучшего. И, скорее всего, вот если вы уже в паре, то ваша девушка действительно идеально просто вам подходит. Это действительно девушка, для которой как бы стоит стараться, стараться добиваться всего самого лучшего. Замечательная возможность и для вас показать себя, показать, насколько вы человек, которому стоит доверять, человек, который может позаботиться, человек, который может стать такой опорой, да, то есть вот показывайте себя с самой лучшей стороны. В любом случае, если вы знакомитесь только, либо вы еще встречаетесь только, либо вы уже в паре, да, то есть замечательный день, чтобы упрочить свои позиции, чтобы к вам начали относиться как к человеку очень серьезному, такому внушительному, как человек, который имеет как бы большие цели и планы, да, то есть такое большое уважение к вам может быть. Тем более это карта под номером 8, а 8 это всегда у нас карты, как бы, когда у нас большие энергии, такие мощные, смешиваются друг с другом, да, то есть здесь вот действительно очень важный день для вас. Можно показать себя с самой лучшей стороны. Теперь для девочек, дев, выпадает карта звезды. Замечательная карта осуществления всех ваших желаний. Очень много внимания. Прогулки могут быть и при луне, да, может быть здесь действительно вас будут считать звездой, то есть у вас ваш любимый человек будет считать вас самой лучшей, самой замечательной, самой прекрасной, самой привлекательной. И если у вас нет еще пока партнера, есть возможность действительно по звезде найти человека, который просто вот ваша вторая половинка. Человек, который как бы создан для вас, который соответствует вашим идеалам. Ну и, конечно же, тут подарков очень много. Подарки, которые будут радовать его долгое время, еще согревать ваше сердце. Опять же, вот по этой карте можно воспользоваться помощью других людей для знакомства. Либо они сами по собственной своей инициативе будут вас вот знакомить здесь. Давайте теперь другие знаки зодиака посмотрим. Это были у нас девы, теперь весы. Весы мальчики, скорпионы, стрельцы, козероги, водолеи и рыбы. Теперь девочки. Девочки, весы. Девочки, скорпионы, девочки, стрельцы, козероги, водолеи, рыбы. Итак, сначала девочки весы, мальчики весы. А здесь у нас выпадает карта совы, и эта карта парная. То есть для вас действительно будет замечательный день для того, чтобы провести его в паре. И посмотрите, здесь вот птицы эти, они одинаковые, да, точно так же это намек на то, что вы будете встречать этот, как бы праздновать этот день
с человеком, с которым у вас много схожего, схожие интересы, схожий взгляд на мир. Вы действительно друг друга понимаете с полуслова. Скорее всего, вы либо учитесь вместе, либо вы можете, допустим, там, путешествовать вместе. В общем, все у вас тут сходится. Вы можете действительно быть прекрасным дополнением друг к другу, и вам очень комфортно. Если это новые отношения, да, если это новый человек в вашей жизни, то вы просто удивитесь, насколько у вас большое сходство. Если, кстати, здесь вот открытое пространство, вы вполне можете познакомиться в путешествии вот в такой день, да, если вот у вас нет пары. Кроме того, если у вас есть партнер, то здесь вы почувствуете особое удовольствие от вашего общения, потому что вот действительно будете понимать друг друга с полуслова. Тем более здесь у нас одна сова смотрит прямо, да, а другая в сторону. То есть получается так, что несмотря на то, что вы как бы имеете какую-то разницу все-таки во взглядах, вы друг друга дополняете. Очень хорошие здесь возможности открываются. День замечательный. Такое время, скорее всего, тут будет такое тихое, да, в душевных разговорах. Скорее всего, вечером будете как бы отмечать праздник, да, там собираться вот на вечер больше. Здесь идет акцент. Основные события будут происходить. Для девочек весов выпадает карта облака. И эта карта говорит о том, что наконец-то вопрос, который долгое время не решался, решится. Если, допустим, вы никак не могли определиться с тем, как человек к вам относится, мужчина, да, то вот именно сегодня вы поймете. Облака – это всегда как бы такой вот туман какой-то, да, который вот рассеивается очень быстро. Вот как раз вы будете понимать, что перед вами за человек, как он к вам относится, и все нерешенные вопросы, они вот могут наконец решиться. Кроме того, эта карта, вот именно в этой колоде облака очень такие красивые, светлые, да, здесь вот даже из облаков такая лошадка. А лошадь – это всегда символ удачи, символ быстрых перемен. То есть день будет для вас очень светлым, будет много неожиданностей, будет много каких-то счастливых минут, которые вас удивят. Но по сути вы уже давно эту ситуацию как бы создали, она теперь только начинает реализовываться в этот день. То есть по сути вы и так уже как бы приложили много усилий к тому, что вот у вас происходит. То есть наконец-то для вас молодой человек открывается вот с той стороны, с которой вам хотелось. Если это новые какие-то отношения, то тоже сначала, допустим, перед вами будет человек, которого вы не понимаете, но, допустим, к концу дня уже все прояснится, да, и вы уже будете понимать, нужно вам с ним продолжать отношения или нет. Но вообще, так как карта у нас в голубых тонах, а голубой цвет – это всегда цвет ясности, цвет, когда мы знаем, чего хотим, куда мы идем, то есть когда вот все у нас определенно, да, вот, значит, вот именно такое у вас будет настроение, такое будет отношение и так далее. То есть хорошая карта, когда проясняются все неясные моменты, все тайны уходят, все то, что было не решено, решается и так далее. Давайте посмотрим, что ждет скорпионов. Для скорпионов мальчиков выпадает карта метла. Карта метла говорит о том, что нужно быстрее действовать. То есть если вы откладывали до сих пор, может быть, желание, вернее, откладывали поступки, допустим, вам нравится какая-то девушка, а вы никак не можете ей об этом сказать. Вот самое время сегодня проявить как бы скорость, да, то есть нужно как можно быстрее уже этот вопрос решить, закрыть, то есть нужно себя вот этой плеточкой подстегнуть, да, и осуществить наконец уже то, что вы должны давно были сделать. Также карта говорит о том, что нужно поддерживать в отношениях чистоту, то есть как-то больше романтики, больше там слов любви и так далее, чтобы не было, допустим, какого-то
Ну, допустим, как бывает у нас часто, подарок мы дарим, да, но считаем, на этом наша миссия закончилась. Нет, здесь нужно как можно больше внимания, как можно больше слов приятных, да, не только подарок, как из чувства долга, но и как можно больше каких-то приятных моментов. Если вы в паре, карта говорит о том, что есть возможность как-то решить какие-то важные вопросы, которые никак не решались. Может быть, вы поссорились накануне, да, вот есть возможность помириться. Есть возможность поговорить, есть возможность все расставить по местам. Здесь вот у нас кухня такая, да, то есть как в кухне у нас обычно происходят самые важные события. Не зря вот говорят, что вот там кухня – это как то место, где кипит работа, да, так вот, вам как раз в этот день нужно решить все вопросы, которые мешают вам как-то радоваться друг другу. Для девочек скорпионов выпадает карта «Сад», и здесь вот на этой карте девушка отдыхает, скорее всего, будет у вас столько внимания, да, к вам, столько подарков, очень много суеты, что вы даже вот под конец дня, возможно, устанете. Но настроение у вас будет прекрасное. Здесь вот на карте у нас весна изображена, цветут деревья. Вот точно так же у вас будет радостно на душе, как будто бы у вас действительно весна в душе наступила. Будет много подарков, будет много людей, будет много суеты, скорее всего. Но это будет приятная такая суета. Если вы не имеете партнера, то вот в этот день по саду вы вполне можете познакомиться. Причем неожиданно вы можете познакомиться с человеком, который как-то случайно может оказаться рядом. Если у вас отношения уже как бы давно, да, то здесь у вас просто есть возможность провести время в кругу там, друзей, близких, куда-то сходить, показать себя, посмотреть на людей. Но в любом случае вам будет тут приятно и интересно. Давайте посмотрим, что ждет стрельцов в этот день. Для мальчиков выпадает карта «Крест». Здесь может быть какое-то очень важное событие произойдет. Здесь вот крест, он загораживает солнце, да. Солнце – это успех, это как раз символ мужчины. То есть получается так, что вы действительно можете встретить девушку, которая вам идеально подходит, которая действительно для вас вот идеал ваш. Для тех, у кого уже отношения, карта говорит о том, что не нужно обращать слишком много внимания на себя, нужно все внимание уделять, все внимание посвятить девушке, женщине, да, которая рядом с вами. Тогда в ваших отношениях все будет замечательно. То есть акцент себя убрать и переместить его на женский пол, на девушку, да. Карта также говорит о том, что может быть какое-то событие в этот день, которое может изменить совершенно представление либо о вас, вашей девушке, либо вы о девушке измените представление. Но в любом случае ситуация может быть неожиданная, вы окажетесь как бы неподготовленным к этой ситуации, очень сильно удивитесь. Но в любом случае все вот эти события кармические по судьбе, они всегда к лучшему. То есть они освобождают нас от каких-то страхов, они как-то решают ситуацию какую-то сложную. Бывает там затянутая какая-то ситуация, либо мы не можем там выяснить отношения, либо не можем помириться, либо какие-то вопросы есть сложные, мы не можем договориться. Так вот, может случай просто представиться, когда вот эти все затяжные ситуации разрешаются, страхи уходят и так далее. Для девочек-стрельцов выпадает карта «Букет». Замечательная возможность для того, чтобы наслаждаться жизнью. Действительно будет много подарков, много цветов, много внимания. И вам этот день запомнится как день такой особой красоты,
особого настроения, действительно будет согревать вас это воспоминание долго-долго. Карта говорит о том, что может быть неожиданный подарок от человека, которого вы, скорее всего, знаете уже раньше. То есть вы знали его, но не ожидали, что он проявит знаки внимания. Для тех, кто не в паре, есть возможность знакомства через вот подарок какой-то, да. А для тех, кто в паре, просто замечательная возможность провести время вместе, порадоваться, наслаждаться жизнью, посвятить день красоте, может быть, куда-то сходить, посидеть в уютном заведении каком-то, да, на праздник, либо просто погулять. Но в любом случае вот этот день очень такой приятный и располагающий к беседе. Это козероги. Для козерогов, мужчин, нужно проявить очень большую мудрость. Может быть, у вас были какие-то сложные отношения с вашей девушкой, и она настроена против вас. Карта говорит о том, что можно справиться с этой ситуацией, можно помириться, можно договориться, если вести себя мудро раз, и если стараться использовать любую возможность для того, чтобы поговорить, решить какой-то вопрос, помириться, это два. То есть карта змеи очень как бы хорошо, как сказать, очень хорошо показывает именно сотрудничество, да, вот у нас еще карта здесь семерки, это семерка всегда, это сотрудничество, партнерство, как мы можем общаться, как мы можем коммуницировать так, чтобы обе стороны были довольны. И вот здесь вот как раз может такое происходить. Тем более, посмотрите, здесь вот на карте изображен такой камень, огромный булыжник. Может быть, были обиды какие-то. Может быть, были такие ситуации, которые, ну, просто не обойдешь, да. Может быть, кто-то ошибку совершил. Ну вот, сегодня прекрасная возможность есть все это исправить. А для тех, кто ищет партнера, да, который еще не имеет пары, есть возможность действительно познакомиться с девушкой очень мудрой, девушкой, которая вот настоящая женщина. И с ней никогда не будет скучно, с ней всегда вы будете стараться быть на высоте. Видите, здесь вот как бы приподнята так змея, да, и старается держать спинку. Кроме того, посмотрите, тучи здесь у нас на небе, они говорят о том, что все у нас временные трудности быстро развеиваются, как ветер тучи разгоняет, вот точно так же уходят все сложные вопросы, все печали, все проблемы. Здесь вот можно договориться. Для девочек козерогов выпадает карта корабль, да еще и корабль с алыми парусами, то есть действительно можете дождаться своего человека, того, которого вы ждали всю жизнь. Это для тех, кто еще не в паре. Действительно, может быть, либо подарок такой, который вы вот всегда мечтали получить, либо путешествие, да, либо исполнение какого-то самого заветного желания. В общем, здесь еще отношения могут перейти на новый уровень, если вы в паре. В общем, для козерогов, девочек, действительно сбываются все мечты. Как-то возможности какие-то новые приходят для отношений. Просто вот страсть, любовь, все самое лучшее, что только можно. То есть отношения развиваются благодаря тому, что вот происходит сегодня, в этот день. Водолеи. Для водолеев будет какая-то новость. Скорее всего, появится действительно какая-то девушка, которая обратила на вас внимание, возможно, давно, а вы не знали об этом. Действительно, для вас это будет новость, для вас это будет известие. Ну, такая вот Валентинка придет, да. Также карта говорит о том, что есть возможность встречи, знакомства, есть возможность как-то новых совершенно отношений.
Причем, когда у нас выпадает письмо, это у нас карта информации. То есть человек интересный, человек коммуникабельный, с ним всегда весело, с ним интересно путешествовать. То есть, ну, действительно, вот отношения замечательные могут быть. Если вы в паре, то карта как совет может выглядеть. Говорите как можно больше хороших слов, постарайтесь удивить девушку свою, постарайтесь написать действительно открытку, постарайтесь как можно больше вложить чувства в эти слова, да, то есть действительно здесь можно этой записочкой, этой валентинкой все изменить. Если, допустим, у вас были какие-то сложные отношения, опять же, у нас тут семерка, да, это партнерство, это всегда такие отношения, когда у нас есть какие-то обязательства друг перед другом, а это всегда сложно, да, и бывают из-за этого проблемы. И вот карта говорит о том, что вы можете в этот день своим поведением как-то уменьшить вообще проблемы, да, может даже они совсем исчезнут из отношений. То есть действительно замечательная возможность для того, чтобы обновить свою жизнь, сделать ее интересней. Девочки, водолеи, выпадает карта всадник, и здесь у вас встреча, может быть, новый человек, новое знакомство. Причем, может быть, это в поездке знакомства, на прогулке, либо это человек приезжий, либо это тоже может быть как бы весточка, валентинка от человека, которого вы не знаете, да, совершенно вот новый человек, и вы обратите на него внимание. Есть возможность действительно построить отношения. Вот здесь вот белый конь, белый цвет, он всегда ассоциируется с чем-то хорошим, да, с какой-то удачей. И вот у вас действительно может быть очень удачная встреча. Кроме того, для тех, кто уже в паре, есть возможность увидеть своего партнера с новой стороны. Он действительно может вас удивить, он может вас пригласить, допустим, куда-то погулять или поехать вот в короткое какое-то путешествие, допустим, вот этот день, потом еще выходные, может быть, прихватить, да. Но в любом случае удивление вам обеспечено, причем очень приятное такое. Какая-то новость может прийти в этот день, которая изменит ваше отношение к мужчине. Теперь посмотрим, что ждет рыб. Выпадает карта «Ребенок» для мужчин, и эта карта говорит о том, что вы будете чувствовать себя очень легко, свободно, вы будете радоваться, да, вы будете дарить радость, то есть вы будете таким человеком легким, веселым, и с вами, вашей девушке, будет также весело. Кроме того, эта карта всегда обозначает новое, да, то есть если у вас еще нет партнера, то вот может появиться человек совершенно новый. Человек, с которым вам будет очень комфортно и хорошо, с которым вы можете расти, с которым вы можете наслаждаться жизнью, да, вы просто вот будете радоваться рядом друг с другом. Также карта может предупреждать о том, что может легкомысленный человек появиться, да, но здесь, конечно, нужно тогда обращать внимание. Но то, что в этот день вам будет не скучно, весело, это 100%. Если, допустим, у вас уже есть пара, и, может быть, есть дети в паре, то тогда, может быть, вы проведете этот день вместе, и вот тоже вам всем будет радостно. То есть мужчины тут тогда дарят валентинки и подарки не только своей жене, девушке и так далее, но и вот не забывают про своих деток. Также карта говорит о том, что нужно обновить ваши отношения. Если вы в паре, да, нужно сделать их как-то более легкими. Может быть, вы устали от забот. Лучше, может быть, пойти куда-то погулять или сходить в какой-то хороший ресторан для того, чтобы просто отключиться от всех дел, да, перестать думать о каких-то проблемах и посвятить время друг другу. Действительно можете увидеть друг друга с новой стороны. Для тех,
Для девушек рыб здесь у нас выпадает карта письмо. Карта говорит о том, но это у нас как раз сама Валентинка, да, то есть будет много валентинок, будет много внимания, много слов сказано хороших, и вы действительно будете очень рады. Для вас прояснится какая-то ситуация скрытая, то есть какой-то человек, возможно, относился к вам каким-то вот непонятным образом, да, и вы наконец-то поймете, что он действительно вот видит вас человека, который ему нравится. И вот Валентинка, она об этом скажет, да, подарки могут приходить, знакомства могут быть новые. Может быть, если, допустим, вы уже в паре, то ваш мужчина может написать вам письмо, допустим, да, которое вас затронет, сказать какие-то хорошие слова, пригласить вас куда-то, вот чем вас удивит, да, вот по карте письмо мы очень часто чему-то удивляемся, да, что-то открывается для нас с новой стороны. Кроме того, здесь могут быть разговоры просто по душам, когда мы открываем в человеке все самое лучшее. Ну и также карта здесь у нас стола, да, то есть человек у нас за столом, то есть могут быть просто такие посиделки приятные, и вы действительно будете долго помнить этот день. Друзья, желаю прекрасного вам праздника, желаю, чтобы вы были счастливы, чтобы вы были любимы, чтобы у каждого был свой человек, который ему подходит, который может чувствовать, любить, который может дарить подарки, который может уделять внимание, который может быть поддержкой, опорой, да, когда мы друг друга понимаем, когда мы друг другу рады, вот пусть так будет не только в этот день, пусть так будет всегда. Всего этого вам желаю. Всего вам доброго, до новых встреч.